Эти стихи, наверное, последние. Человек имеет право перед смертью высказаться, поэтому мне ничего больше не совестно. Я всю жизнь пыталась быть мужественной. Я хотела быть достойной твоей доброй улыбки или хотя бы твоей доброй памяти. Мне всегда это удавалось плохо. С каждым днем все хуже, а теперь, наверное, уже никогда не удастся. Одинокая, усталая женщина 30 лет. Одетая в жесткое коричневое платье, не умеющая гримироваться и нравиться. И пусть стихи мои нелепы, как моя одежда, бездарны, как моя жизнь, как все чересчур прямое и честное, но я то, что я есть. И я говорю, что думаю. Человек не может жить, не имея завтрашней радости. Человек не может жить, перестав надеяться, перестав мечтать, хотя бы о несбыточном. Поэтому я нарушаю все запрещения и говорю то, что мне хочется, что меня наполняет болью и радостью, что мешает мне спать и умереть. Весной у меня в стакане стояли цветы земляники. Лепестки у них белые с бледно-лиловыми жилками, трогательно выгнутые, как твои веки. Я их нечаянно назвала твоим именем. Все красивое на земле мне хочется назвать твоим именем. Все цветы, все травы, все тонкие ветки на фоне неба, все зори и все облака с розовато-желтой каймою, они все на тебя похожи. Я удивляюсь, как люди не замечают твоей красоты, как спокойно выдерживают твое рукопожатие, ведь твои руки – конденсаторы счастья. Но мне отказано даже в сотой калории. Мне выдаются плоские буквы в бурых конвертах, нормированные, обезжиренные, как консервы, ничего не излучающие и ничем не пахнущие. Я могла бы пройти босиком до Белграда, и снег бы дымился под моими подошвами, и мне навстречу летели бы ласточки, но граница закрыта, как твое сердце, как твоя шинель, застегнутая на все пуговицы, и меня не пропустит. Спокойно и вежливо меня попросят уйти. А если буду, как прежде, идти напролом, белоголовый часовой поднимет винтовку и... Я уже не услышу выстрела. Меня кто-то как бы негромко окликнет. И я увижу твою улыбку совсем близко. И ты впервые меня поцелуешь в губы. Но конца поцелуя я уже не почувствую.